Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я на XG, то есть уже на новом канале на X 2.0, ребята. Вы просили, вы, можно сказать, долбили, Заур, хватит снимать эти гребаные паки, придумай какую-нибудь определенную рубрику. В первом выпуске я у себя анонсировал выпуск о том, что я буду стремиться в команду Амкал. Я буду делать все, что необходимо для того, чтобы попасть в команду Германа, то есть в Амкал. И я наконец-то решил это реализовать. Как вы, наверное, уже видите по заднему фону, выпуск уже, можно сказать, смонтирован. Выпуск уже снят, осталось склеить вот такие вот фрагментики мои общения и ввести вас вообще в курс дела, вообще что будет происходить. Для начала, ребят, давайте я вам объясню то, что я базируюсь в определенной команде. Команда футбольный клуб Колос, она уже в нынешнее время так называется, так как раньше она называлась Дюшиф, это был город Избербаш. Я играю в Республике Дагестан, в городе Избербаш. Кто не знает, ребят, вы теперь в курсе. У нас в городе присутствует такая команда, как футбольный клуб Колос, где я уже второй или третий год играю в этой команде. Как вы знаете, ребята, раньше я занимался проектом мобильных фиферов. Я был, можно сказать, главой банды, как подметил Герман Эль Классика. То, что я являюсь бандой мобильных фиферов, командой мобильных фиферов. И я изначально собирался сделать на этом проект, сделать аналогичный проект. Я это говорил уже в прошлом выпуске, поэтому будет определенная тавтология. Я создал канал, набрали туда аудиторию, я закинул первый пилотный выпуск. И суть в том, что и каждый участник нашей команды должен был тоже пилить туда видосы. Но, к сожалению, ребята не захотели поддержать данный проект. У некоторых не было времени, у некоторых не было вообще какого-то желания. И я решил на этом остановиться и попробовать себя в таком определенном проекте, как «Путь в Амкал». Как мы знаем, это очень распространено, потому что многие тоже блогеры снимают такого рода выпуски, но я буду стараться делать еще лучше, чем они, и стараться делать не в том плане, что преподнести просто определенный красивый контент, хотя он будет присутствовать, я буду стараться все делать для этого, но набирать определенную форму для того, чтобы когда, если вдруг такое, конечно же, произойдет, и я приду в Амкал, я был уже в готовой форме и так далее. Ну что, ребят, 13 июня, первый день моего тренировочного дня, в плане, имею в виду, съемок, то есть это будет происходить все со съемками. И мы начинаем его с разминочных тренировок. То есть с легкой пробежки и небольшой разминочки. Все, главное, камеру убегать, ты один в камеру. Галина, что разминай, братан? Подожди. Придет время, он у тебя тоже щелкнет один раз, потом всю жизнь щелкать будет. Я 99-й буду. 98-й, да. Отрыжки живот делаем. Отрыжки делаем? Отрыжки делаем. Что скажешь насчет общего положения? Себя не обманывай, что ли? Давайте, мол, не устали на камеру. Что так больше не будем нагрузки делать? Что-нибудь делаем, давай побежим по всему полю. Отпахай поле. Закинул. Когда ты будешь это смотреть, пойми, то, что ты фантазер, брат. А так ты бомба, пацан. Насику, по-моему, покажу. От Насика, пацан. Но после того, как мы окончательно разогрели все свои суставы, просто все тело, мы уже приступаем к работе с мячом, обрабатываем просто мяч, готовим пасики и так далее. Но я думаю, те, кто играли в академии или хотя бы в обычных футбольных школах, знают, как это вообще происходит. Но хотел подметить такой факт, что, ребят, у нас поле настоящее, но, к сожалению, оно неровно, и поэтому принимать мяч это просто дико неудобно, потому что мяч все время прыгает, и приходится вообще принимать это в два касания, хотя и в два касания бывает не особо удобно. Se fédérer pour éviter de vivre le sentiment que vide est le sablier. Manier l'amour d'une certaine manière. Car au bout du Базара нет. Continue de penser que le bonheur est fait pour alléger les âmes, en avoir l'impression d'être sous. Faites-vous à l'idée qu'on est peut-être fou. En fait, faut s'allier, s'aimer dans un effet de foule. Fly like a bird, you know what about this. Нужно еще учитывать тот факт, что у нас поле неровное на нашем стадионе, и поэтому даже не получается сыграть в одном касании, даже просто подержать мячик. Потому что и правда поле неровное, его не стригут и так далее. Но надеюсь, к матчу хотя бы поле более-менее оптимизируют для игры.
и будет куда приятнее играть, чем вот, нежели такое поле видеть. Déboussolé dû au manque de sommeil. Veux-tu vivre dans un monde sans soleil? После всех проделанных разминочных тренировок, ребят, мы приступаем к обычной двухсторонке. У нас это называется дыр-дыр. Я не знаю, как называется у других. Ты не в курсе, как у других это называется? Также, наверное, дыр-дыр. То есть это мы играем просто в чем суть? Мы играем в маленькие ворота. За этими воротами еще, ребята, дается как бы метр, чтобы вы могли просто возле ворота бегать и так далее. И, ребят, правила таковы, то, что нужно забивать в одно касание. То есть ты не можешь не обработать и забить, нужно просто все это делать в одно касание. Просто очень интересная игра, ребят. Счет этой двухсторонки, ребят, открывает именно наша команда. Но, к сожалению, мы не успели этого заснять. Круто. Почему ты не успел это заснять? Вот сидит оператор и не знает, что сказать. Первый гол. Тоже играем, тоже по мелочи, играем, тоже все, ходим, брат. Ходим, да? На играх Ты не устал, Хей? по мелочи. Давай, давай, давай. Да уж, ребят, не прошло и 10 минут, и мы пропускаем вот такой вот гол. Ну просто, ребят, ну просто посмотрите, как же тут без этого божественного дриблинга от Заура. Ребят, есть у нас в команде такой человек, который любит играть красиво, но иногда получается вот такое. Пропускаем, ребят, 2-1. Лучший игрок этого матча Заур на X-Games. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой! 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 Ребят, буквально остается 2 минуты до окончания матча, и не поверите, мы отыгрываем, мы просто отыгрываем этот гребаный мяч. Счет 2-2. Ну что, ребят, как вы думаете, остается последняя атака наша, ребят. И мне нечего комментировать, просто посмотрите. Последняя атака данной двухсторонки. Что за камбус?
минуты назад забили 2 гола. Как будто, блядь, в финале играли. Просто нереальный камбэк. Ну, ребят, после проделанной двухсторонки мы решили взять интервью у парочку игроков, чтобы вы хотя бы были в курсе с этими игроками, вообще, о чем они мыслят, о чем они думают и так далее. Как Да. идет подготовка к матчу? Подготовка идет на высшем уровне. Вот сегодня то, что снимали, я думаю, увидят люди, как мы сегодня рубились, играли в футбол. Так же и будем на играх. Видишь ли определенный потенциал в определенных игроках? Каждый индивидуальный молодец. Я вот смотрю, ребята, на самом деле, каждый рубится. Я удивлен, что насколько ребята выросли футболом и добиваются. Не могу какого-то либо кандидата выделить, но каждый по своей мере как бы молодец и до конца играет. Надеюсь, в будущем, год через два, они покажут, насколько в Избербаше футбол развит. Ну что, ребят, вот так у нас прошел первый тренировочный день. Потренировались, поиграли в футбол, отработали пасы. К сожалению, на этой тренировке отсутствовал тренер, но, как он и говорил, то, что он появится на следующей тренировке. Будем надеяться, то, что это произойдет. И так что, ребят, ждем второго тренировочного дня. Как идет подготовка к матчу? Я Рида Тагро. Она не записывает. Мы же потом запишем микрофон. Не, надо будет общаться, я подойду, посмотрю. Какая у тебя цель на оставшийся сезон? На оставшийся сезон цель одна, как можно больше пользы принести команде. Брат, ты воду принес, да, команде? Ну что, ребят, на этом наш первый тренировочный день был окончен, закончился, вы увидели, как это все происходит. И я думаю, можно уже приступать, смотреть, что у нас было во втором тренировочном дне. Это просто форвард больше был, это чувство уже ко мне мяч, это просто от форварда. Да. Он как Роналдо, знаете, выбирает просто нужную позицию. После небольшой пробежки и разминки, ребят, мы решили просто сыграть в квадрат. И квадрат мы играли прям очень долго, чуть ли не всю тренировку, поэтому особо материалов со второй тренировки не будет, так как это была такая легкая тренировочка перед игрой. Потому что, ребят, на следующий день нас ждет домашний матч. Ну что, ребят, день матча, как вы видите, все настроены, все готовы играть. К сожалению, мы пока играли в старых формах, так как у нас, ребят, уже есть новые формы, они уже готовы, но пока пришлось на этой игре нам сыграть в старых формах. И также, ребят, есть небольшая информация для вас. К сожалению, я играл не в основе, потому что по ходу дела особо не был готов к матчу, но это решил тренер, и осуждать решение тренера нет смысла. Ну что, ребят, начало матча, формат игры, как всегда, 11 на 11, я думаю, это и ежу понятно. Играем так же, как и полагается, по 45 минут. Все настроены, все готовы, так что поехали.
пока игра колебалась то в одну сторону ворот, то в другую, да, мы пропускаем. Пропускаем обидный гол. И, ребят, после пропущенного гола мы не отчаиваемся, идем сразу же создавать моменты и зарабатываем стандарт. Да, ребят, мячик попадает в штангу. Вы просто не представляете, как же это было очень обидно. Брат, я понимаю, что ты духом сильный, оставь эти моменты. Эй, что вы пешком ходите? Вы так выиграть хотите, что ли? Двигайтесь, да! С таким для нас отрицательным счетом закончился первый тайм. Было, конечно, не особо большое количество моментов, игра была равная, но все-таки гол есть гол. Также, ребят, перед началом второго тайма хотел бы вам подметить то, что пока мы меняли зарядку на камере, пока мы меняли карту памяти на камере, не успели заснять гол. К сожалению, мы не успели заснять гол, мы летим, конечно же, 2-0, и это очень обидно. Вроде бы играем, чувствуем мячик, создаем моменты, но чего-то не хватает. И именно на поле все мы этого не понимали, чего же не хватает команде. А не хватало просто обычной реализации. К сожалению, ребят, второй тайм не был особо таким интересным, поэтому я оставляю очень мало фрагментов со второго тайма, потому что особо не было никаких интересных моментов. Но все же гол престижа, ребят, должен был быть в конце матча. Прессинговать сразу, все пошли! Ну что, ребят, проиграли очень обидно со счетом 2-1. Не хватило немного, просто были моменты в первом тайме, во втором тайме как-то все было то в нашу сторону, то в их сторону. Чего-то у них не получалось, чего-то у нас не получалось. Но счет, ребят, на табло, как говорится, 2-1 мы проиграли. Я надеюсь, после этого поражения мы станем еще крепче, и нас ждет выездная игра. Не знаю, что получится у нас там, так что, ребят, если вам нравится такого рода рубрика, если вам нравится путь в Амкал, и если вы хотите видеть, как все происходит у меня на самом деле в плане тренировочного процесса и так далее, если вы хотите побольше видеть разговорных речей с игроками, как это все происходит именно на тренировках, потому что, к сожалению, на двух наших тренировках не было особо такого профессионального микрофона, чтобы фиксировать прям в качественном формате звук, то, ребят, обязательно просто поддержите, и мы обязательно это реализуем именно для вас. Поэтому, ребят, просто влепите лайк этому ролику, подпишитесь на мой канал. Конечно же, ребят, в комментариях оценивайте данный выпуск. С вами был NextGame, всем удачи, всем пока.